Колобок. Жили-были старик со старухой. Вот однажды и просит старик: «Испеки, старая, колобок». «Да из чего испечь-то? Муки нет». «А ты по амбару помети, по сусекам поскреби, на колобок и наберется». Старуха так и сделала. Намела, наскребла горсти две муки, замесила тесто, скатала колобок, испекла его в печи и положила на окно простынуть. Надоело колобку лежать, и скатился он с окна на завалинку, с завалинки на травку, с травки на дорожку и дальше покатился. Катится колобок по дороге, а навстречу ему заяц. «Колобок, колобок, а я тебя съем!» «Не ешь меня, косой, а лучше послушай, какую я тебе песенку спою!» Заяц уши поднял, а колобок запел. Я колобок, по амбару метен, по сусекам скребен, на сметане мешон, печку сожжен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, а от тебя, зайца, и подавно уйду. И покатился дальше, только его заяц и видел. Катится колобок по тропинке в лесу, а навстречу ему серый волк. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, серый волк, я тебе песенку спою!» И колобок запел. Я колобок, по амбару метен, по сусекам скребен, на сметане мешон, в печку сожжен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, а от тебя, волка, и подавно уйду. И покатился дальше, только его волк и видел. Катится колобок по лесу, а навстречу ему медведь идет, ветки ломает, кусты к земле гнет. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Ну где тебе, косолапому, меня съесть? Послушай лучше мою песенку!» Колобок запел, а медведь уши и развесил. «Я колобок, колобок, по амбару метен, по сусекам скребен, на сметане мешон, печку сожжен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, а от тебя, медведь, и подавно уйду». И покатился дальше, медведь только вслед ему посмотрел. Катится колобок, а навстречу ему лиса. «Здравствуй, колобок, какой ты румяненький да пригоженький!» Колобок обрадовался, что его похвалили, и запел свою песенку. А лиса слушает, да все ближе подкрадывается. «Я колобок, колобок, по амбару метен, по сусекам скребен, на сметане мешон, в печку сожжен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от медведя ушел, а от тебя, лиса, и подавно уйду». «Славная песенка», — сказала лиса. «Да вот беда, старая я, плохо слышать стала. Сядь ко мне на носик, да пропой еще разок». Колобок и рад, что его песенка понравилась, прыгнул лисе на носик и запел. «Я колобок, колобок, а лиса его ам и съела».